В 2002 году была создана общественная организация «Союз граждан Одессы», в которую вошли люди разных профессий и возрастов: учителя и студенты, врачи и пенсионеры, художники и юристы, инженеры и офицеры. Все они объединились ради одной цели – построить гражданское общество в своем городе. Основной принцип Союза граждан Одессы – помогать людям, которым не безразлична судьба города и которые по-настоящему любят его. Одна из них – Наталья Коваленко, директор музея академика Филатова. В доме, где когда-то жил знаменитый врач и ученый, собраны уникальные документы, картины и его личные вещи. Это огромное наследие. Я думаю, что это наследие не только на уровне Одессы, и даже, думаю, не на уровне Украины, а мира. Почему? Потому что Филатов – человек мира. Его историки недаром называют гений двух эпох, потому что сегодня, живя с вами в 21 веке мы, а он в 19-м, 2 века, в общем-то, и пока что еще никто не родился такой величины, да, своего ученого, так сказать, порядка, и философ, и поэт, и писатель, и живописец, педагог блистательный. Ну и самое главное, что он возвращал же зрение миллионам людей. По словам Натальи Коваленко, сохранить наследие удается только благодаря неравнодушным одесситам и общественным организациям. Для директора мемориального комплекса это не просто меценаты, это друзья. У нас не так много таких людей в городе, но слава богу, что они есть. Вот одна из таких организаций, с которой мы долго дружим, это общественная организация «Союз граждан Одессы». Мы много лет тому назад познакомились. Это единственная организация в городе, которая, в общем, консолидирует творческую интеллигенцию. У нас нет подобной большей организации в городе. Музей получает самое минимальное финансирование. Из-за вечной нехватки денег долгие годы дом обходился без ремонта. Стены начали постепенно разрушаться, а асфальтные дорожки во дворе поросли травой. Благодаря руководителю общественной организации «Союз граждан Одессы» Владимиру Рондину сегодня мемориальный дом-музей академика Филатова практически возрожден из руин. У нас был тут асфальт около домика, то есть его не было. Это были 40-е годы прошлого 20 века. Но понимаете, когда сюда приходили экскурсии или иностранные делегации, мне вынужденность была такая: извините, пожалуйста, ой, не наступите, ой, обойдите, понимаете, потому что это было просто уже неприлично. При помощи членов общественной организации «Союз граждан Одессы» стены, тропинки, освещение и ремонт здания были сделаны в кратчайшие сроки. Но оставалась главная проблема – крыша, которая могла рухнуть в любой момент. С той помощью друзей, людей, единомышленников, которые объединяются вот в эту общественную организацию «Союз граждан Одессы», за 2,5 месяца мы сделали крышу здесь, новую совершенно, и в том большом музее, который тек все 15 лет, у меня заливалась экспозиция. Наталья Коваленко занимается не только музейной работой. Больше 15 лет назад она основала ежегодную конкурсную программу «Золотой фонд Одессы. Женщины Одессы». Это гуманитарная благотворительная программа. Ее победителями становятся выдающиеся женщины, для которых активная общественная деятельность является смыслом жизни. Владимир Гаревич в этой программе принимает тоже очень много лет участия, и то есть он берет на себя как бы одну из номинантков и помощь в программе, потому что программа дорогостоящая, у нас дорогие призы, аренда зала, цветы, сувениры, подарки, это очень все, как говорится, дорого, и концерты. В этом году Владимир Рондин тоже не остался в стороне. Сейчас приготовления к конкурсу идут полным ходом, и уже 18 января в Украинском театре Золотой фонд «Женщины Одессы» пополнится новыми героинями. Я хочу поздравить всех одесситов с Новым годом и Рождеством Христовым, добра, мира, благополучия в семьях и здоровья, благоденствия. И самое главное – любить тот город, в котором мы живем. Это действительно
поистине благословенный город. Мы еще мало это ценим. Любите наш город и храните все, что можете хранить, помогайте, чем можете, и изучайте его историю и историю его великих людей. Поверьте, это достойно того. Я всем желаю счастья и радости и укрепления духа прежде всего.